Да, да. О, вообще, видите, приток воздуха какой. Да. Он всю рабочую поверхность, короче, сделал. Костра. Получается так. А Ивана не заснять с дудкой. А нет, заснялся. Это с этим. Ну, вот такая вот штука, ребята. Да. Вот так. Колдун. Колдун. Ва. Как это он делает? Ух. Гигакалорию выжигает. Давай, Диман, давай. Красавчик. Веселее стал, да? Вот, ребята, горит костер. Кажется, простая схема тут. Тут ничего. Тут работают, смотрите, два отбойника. Вот этих. Заход воздуха отсюда. И заметьте, костер у нас получился этажный. Этажный. Че? Отверстие. Отверстие. Вот. Дальше идет. То есть мы взяли лопату. Под бревном обязательно, когда надью строите, должно быть отверстие. Видите, сюда поступает кислород. И он как бы заставляет вашу стенку якшать. Вот. То есть тут подложили бревно, чтобы то не падало. Вот сейчас отсюда четко видно, как это работает. Видите, кислород поступает. И то есть это бревно очень сырое, вытащенное из ручья. И оно может вам служить даже на весь поход 10 дней, даже до месяца примерно. Вот. Теперь, значит, отбойники работают, и мы этажности прибавили. То есть это бревно прогревается, выделяется вакуум тут создается. То есть струя потока костра вверх. Вот. И нижний присос воздуха оттуда. И то есть это бревно и вам послужит еще долго. То есть оно сырое очень, вытащенное из ручья, как я говорил, и будет служить, на две половинки перегорит, и вы можете поставить, сделать снимок, по радиалу его распустить, радиальный костер сделать. То есть мы в этом видео уже узнали этажности костра и радиальные костры, которые мы вам покажем позже. Ладно, все, пока. До встречи. Ну вот костер Надья, видите. Надья, прежде всего, это надо учитывать. Строится из сырых бревен, видите. Надья собрана наша из чего? То есть два отрезка, поперечина, радиальный распил. То есть если вы тут лежите сбоку, то именно на вас отбой идет, а никуда. То есть видите, отбой идет с этого жара именно на вас. И заметьте, эти две икшают, тангентальные распилы, вот эти квадраты, отклиниваются, даже если из елки сделано, и между собой перепихиваются. А вот радиал искру на вас не бросит. Это надо тоже учитывать. Это бревно сырое, вот это очень сырое, вытащено из ручья. Вот. Снизу обязательно подсос воздуха, так как огонь живой организм, ему требуется кислород. Под это. Бревно упертое, сделана подпорка. Вот. Ну, в принципе, да. В принципе, и все. Видите? И жар, посмотрите, какой. Давайте сейчас присядем вот тут. И почувствуем, моя камера плавится или нет. Вот. А если я бы тут лежал, я бы имел эффект. Это все работает вообще без сучков, без всего, без единого, без подбрасывания, понимаете? И работает всю ночь. Вы спите спокойно всю ночь. Вот такая вот схема. А если подбросить веточек, то
Иван веточки принес. Но не такие надо было. Кистушки. Ну это все одноразово. Оно на него не повлияет никак. Практически не повлияет никак. А сейчас 6 октября, блядь. Не, Иван, оно не повлияет. Потому что все сырое. Оно между собой играет. Она строит организм. А то, что пыхнуло, то маленько поджарило, маленько уничтожило. Вот так. Так уничтожает. Сделал, как всегда, не по-таежному. У него канал, можете посмотреть, не таежный. Скоро будет. Да. А почему будет-то? Уже, наверное, почему ты скоро говоришь? Уже люди могут смотреть и уже не сзади, а уже когда создан твой канал. Вот она, видите, горит. Если бы было все сухое, оно бы сейчас пыхнуло, все сухое бы пыхнуло. Но она не пыхает, потому что... Что ты гонишь-то? Из ручья достаты бревна. Из ручья. Нет, про ветки, они подмороженные. А, ветки-то сами подморожены. Да. Твоя И даже вот пыхнуло, оно все и дальше работает, но оно эффекта не несет. Это вот это... Радиал подкормить. Ну, чтоб лучше их шал. Ну ладно, до встречи. Увидимся. Пока-пока. Ладно, все, да. О, жар пошел. Сейчас мы будем концентрировать. Там наводить порядок, короче. В этом в огне. Ну, там маленько пождать придется. Ну, а что сделаешь? Поддуваться не загнуло. Ну. Так. Значит, мы сухие ветки подбросили в жернова. И сейчас Иван принесет дудку. И еще дунет туда. Неси дудку, Иван. Тут дело в дудке. Тут не надо. Зачем ты лапотник? Зачем ты портишь кадр? Ты чё? Дудку неси. Теперь с дудкой даже эта фишка будет. Вот Иван начал в дудку дуть. Сейчас его раздует. О, ребята. Это священный огонь. Направленный. Да, направленный, концентрированный. То есть это живой организм. Тут вы сами видите, что это живое. И используется радиал, используется этажность. То есть на одном бревне лежит другое. Но что-то оно все равно. Оно как грело, то есть надея должно работать надеей. Но нижние эти веточки, которые мы подбросили, они сухие. Мы сняли их с деревьев. Тут поворачивать нет смысла, потому что темно везде. То есть находимся в тайге. Этажность. Но они пыхнут, они должны загореться. Вот они начали работать. Ну и ямка уже далекая уже. Тот отбойник прогорает, а тот все равно надо подводить их. Концентрировать, как говорится, на одном узле. Ну вот такая вот штучка. Что, уже изгорели? Да они там вообще, Да, они, по-моему, вообще, они, мы туда, да, они просто в труху превратились мгновенно. Ладно. Классика, ну, надья это сырая архитектура, короче, из сырин. Именно из сырых, которые достали из ручья, из-под снега. Вот из таких бревен создалось впечатление. Ну вот костер теперь. Свои топки тоже. Ветки вниз подбросили. Жар вообще, короче, отходит далеко-далеко. Вот. Это тоже надо учитывать. То есть регуляция, можно снизу даже подбросить. Ну говори, что. Ну пройди туда. костра.
Ой, блин, чуть не упал. На стол. На стол, блин. Да, сердце